господа, начинаем сегодняшний вебинар. Я постараюсь сегодня ответить на ваши вопросы. Сейчас я посмотрю, запустилось ли видео, и начнем. Так, ожидаем. Сейчас я проверю звук. Все, ура, звук есть, начинаем. Итак, сегодня я оставил пост, где попросил вас написать свои вопросы. И я постараюсь сегодня на ваши вопросы ответить. Сейчас идет тяжелое время у нас. Это время, когда становится очень тяжело жить, нет работы, нет возможностей, нет... Все переходим в момент такой, когда нет света, нет продаж, нет чего-то еще и так далее и тому подобное. Сегодня я постараюсь на эти все вопросы ответить и дать вам, наверное, поддержку. Именно поэтому я сегодня и выхожу вот с таким, наверное, вот с такой, наверное, миссией. Итак, вопросы я читаю под постом своим в Дуйко Кайлас РТ, после чего я перейду на сайт и буду отвечать в YouTube. Итак, Людмила, здравствуйте, скажите, пожалуйста, сейчас в Новотроицком районе идет усиленная подготовка к чему-то, они возле каждого села окапываются, нас ждут жаркие дни. Вам конкретно, Людмила, угрожает опасность. Собирайтесь и уезжайте как можно дальше в сторону вот ближе к морю туда. Вот не находитесь в Новотроицком районе, вам конкретно и вашей семье угрожает опасность. Не находитесь, старайтесь сейчас все запечатать, оставляйте і старайтесь виїжджати. Таша, доброго вечора, дякую за вашу працю. Будь ласка, скажіть, наше місто Нікополь перетворилося на привид, роботи немає, люди виїхали, що робити? Обстріл триває, як вижити, попереду зима, і ми без роботи. Учениці безкоштовних стипендій, дякую. Я хочу вам сказать, Таша, что когда вы говорите, что нет работы, то вы ошибаетесь. Вот попробуем посмотреть вакансии в Никополе, и получается, что вакансии в Никополе есть, их 42. Какие они? Оператор колл-центра 7 тысяч гривен, консультант-магазин от 7 до 9, продавец-консультант 7-9, начальник пресуально-поштового відділення, ну это 1005, касир в їдальню 7 тысяч, начальник служби продажу за результатами, продавець-універсал до піцерії 8-11, листоноша, менеджер з продажу от 9 до 16, пакувальник 9,5 тысяч, заправник АЗС 7,5 тисяч, касир-операціоніст 14 тисяч, завідувач відділу місцеві органи державної влади від 9 до 10, бухгалтер закладу освіти 7,5. Провідний інженер з охорони праці, ну, може, вам не підійде. Спеціаліст з лазерної апеляції з навчанням. Ось є де можна зразу і навчитися, 8 тисяч гривень, Лазер Хаус, Нікополь, 0,4 кілометра від центру. Комплектувальник 15-20 тисяч, Борисполь, але ищем в Никополе, ну и так далее. Менеджер с продажи у Хусти от 25 до 35, продавец, кассир, оператор АЗС 12 тысяч и так далее. То есть работа есть. И работа есть, поэтому не стоит бояться. Конкретно вам не угрожает смерть, вам не угрожает бомбежка, и вам не угрожает конкретно вашей семье, не угрожает разрушение. Поэтому смело устраивайтесь на работу. Есть другой вариант. Вы ищете программу, это программа помощи людям, которые уезжают там, в какой-либо город. Найдите, сейчас есть программы, которые проводятся Черновцами, программы, которые проводятся Полтавой и так далее. Киевом. Это программа, где вы с семьей сможете и пожить, и вам могут предоставить работу. Также есть ряд программ при выезде в Италию, в Норвегию, в Исландию и так далее. То есть такие программы есть. Если вас это мучает, вы боитесь и собираетесь что-то делать, то нужно успокоиться и сказать, принять для себя кардинальное решение. Мы остаемся или двигаемся. Вот вам конкретно для вас лучше оставаться, потому что у вас больше шансов будет и больше возможностей, если вы останетесь и просто начнете работать. И меньше паники. Галина, мне посчастливилось быть участницей двухдневного мастер-класса 2022 года «Обрядовая магия». Возникло много вопросов. Где можно задавать вопросы? Есть ли группа? Пока не сделали, но сделаем. Если нет, даете ли вы разрешение создать такую группу? Нет.
24.10 я не могу временно ничем заниматься, но вопросов много. Несколько слов о семинаре. Это совершенно невероятный, необычный, мощный, интересный, сильный, потрясающий мастер-класс. И признаюсь, что пришла только за тем, чтобы вы провели с нами обряды. И даже не могла подумать, насколько это меня увлечет и заинтересует. Повезло. Много меня лично шокировало. Сразу много было непонятно, но, прослушав заново первую часть, начинала понимать. Вновь и вновь восторгаюсь вами. Спасибо. Низкий поклон с огромным нетерпением жду продолжения этого волшебного мастер-класса. Ваша ученица. Обрядовую магию, ее можно проводить веками. Такое большое количество существует идей, которые можно реализовать во время проведения данной обрядовой магии. Чуть-чуть не понял вопрос, вы, наверное, хотите создать группу. Дело в том, что обычно это происходит так. Ученики создают группу, после чего ученики начинают думать, что в группе находятся люди, которым они начинают что-то продавать или что-то внушать, или что-то рассказывать и так далее. И это в дальнейшем переходит в плохую группу. То есть, если группа школы, то это группа, где люди должны обсуждать вопросы школы. А в случае, если это группа обрядовой магии, то там должны обсуждать вопросы обрядов. А обычно начинается так. Открыли группу, назвали туда людей, потом давайте становитесь частью сетевого бизнеса, вот хочу вам предложить, или обсуждение политических идей каких-то там, кто прав, кто виноват, кто плохой, кто хороший и так далее, кто под кем и кто зачем и прочее, прочее. Ерунда. Поэтому, к сожалению, нет, ждите. Вот вы сказали, я постараюсь в Телеграме сегодня прямо открыть группу и опубликую, не знаю, как вычленить этих людей, дам распоряжение для того, чтобы эту группу в дальнейшем, ссылку на нее отправили всем, кто участвовал в обрядовой магии. Обрядовая магия, пишу, магия, группа. Лиза Кормакова. Андрей Андреевич, удастся ли в следующем году выехать с семьей из страны, остаться в другом государстве? Нет. Алена Гуртовая, спасибо вам за ваш труд, люблю слушать вас, и легче живется, интересно стало, ура. Давно еще свое предназначение, сейчас занимаюсь хобби, плету браслеты, которые мне нравятся, пытаюсь заработать на нем, более серьезно пока не могу, занимаюсь 3 детьми. Но так как заказов нет, пропадает мотивация, мне не нужно заниматься этим, или я что-то не так делаю. Вы продаете браслет по одному, а вы делаете их в упаковке. То есть нужно посадить детей, нужно делать так, и дальше начинайте их продавать. Ну, в упаковке, допустим, 10 браслетов в упаковке по стоимости такой-то, такой-то. А еще учитесь продавать в интернете. Ваш товар несложно продавать, и можно его продавать и за границей, и где угодно. Также заведите блог. Как вообще нужно продавать? Ведете что-то в Ютубе, снимаете маленькие видео, из большого видео делаете нарезки шортс, потом эти шортс скачиваете с Ютуба и публикуете их в Инстаграм, в ТикТок. В ТикТоке задают вопросы, вы выходите, отвечаете на вопрос в виде видео. Таким образом происходит коммуникация с людьми, все видят, что вы отвечаете, так происходит в дальнейшем такая существенная работа. Это все работа. Наталья Матюнкина, здравствуйте, 25 октября, в день затмения, не знала про него, поднимала и тона и дышала кудами. Оказалось нельзя, и как быть? Кто сказал, что нельзя? Все можно было, все в порядке. Можно заниматься эзотерикой, когда хочешь, если эта эзотерика позитивная. 25 октября единственное, что было у людей, это внутренние демоны. То есть у людей появлялась депрессия, разочарование, желание непреодолимое, злость на кого-то. Но это длилось 25-26, вчера и сегодня уже всех отпустило. 8 числа еще будет. А так вообще можете уже по поводу затмения забыть. Валентина Шатила. Спасибо за драгоценные знания, чудесные лекарства. Нодикс, варикавазин, цистонорм дают жить, ходить и работать без операции. Согласен. Нодикс это потрясающе. А эмбрио, клеточный препарат, продлевает жизнь маме. Старшая дочь с мужем уехали в Австралию по гуманитарной визе. Разрешат ли им там остаться? Да. Разовьет ли доченька бизнес? Да. Младшая развивает бизнес в Волновахе, но освободители сожгли рынок и наш магазинчик. Мы убежали, но я верю вам и жду февраль. Февраль, душа оттаивает благодаря вам. И мне, если бы вы знали, как это меня мучит, как болит душа, как я расстраиваюсь периодически, ничего не могу с этим сделать. Очень хочется, чтобы это все закончилось. Ну и это закончится. В феврале месяце будет последний, чуть-чуть нам осталось. Январь,
ноябрь, декабрь, январь, февраль. 4, 8, сколько там уже? 7 месяцев или 8 пережили, еще 4 переживем. Все в порядке. Я из Харькова, помогите. У меня на спине, начиная от шейного отдела и до поясничного отдела, кожа покрылась белой, блестящей, сухой пленкой и сильно стягивает, колет, как будяками, посыпано, чешется. Бак посевы в норме, кандида альбиканс нет, заранее благодарна. Это может быть аллергическая реакция, так может проявляться. Проявляется, что нужно делать? В вашем случае делать компрессы с содой, также принимать соду 1 чайная ложка на стакан воды утром и вечером. И, скорее всего, можно на кончике ножа полынь принимать, можно полынь напополам с содой, четверть чайной ложки полыни, четверть соды в порошке, можно в холодной воде размешать и выпивать. Но лучше пейте соду. Обычная сода вам поможет. А это уже 4 недели назад, читаем вот здесь. Сейчас, когда человек говорит, все очень плохо, у нас очень плохо и так далее, я хочу сказать, как нужно себя настраивать, и с чего необходимо начинать. Первое. Вашей основной помехой на сегодняшний день является телефон. Почему? Дело в том, что телефон устроен таким образом, что информацию вы не получите. Ваше внутреннее состояние ожидает, что вам в телефоне объявят о том, что Украина победила Россию и все, война закончилась. Вы ищете какие-то строки о том, как там кто-то выиграл и так далее, и так далее. На самом деле этого не произойдет. Все, вся информация, которую вы получаете, она вас не удовлетворит. И кто бы что ни говорил, это будет для вас неудовлетворительной информацией. Дисциплинируйте себя. Объясню почему. Дело в том, что вы сами, не подозревая, влились в то, что называется слежение за информацией, и это может вас полностью разрушать, детерминировать. То есть происходит разрушение вашей жизни, детерминация. И это происходит, потому что нужна мотивация, нужно к чему-то стремиться, нужно за что-то бороться, нужно на кого-то разозлиться, нужно не бояться. А когда вы смотрите, вы теряете кусочек жизни, а вам нужно жить. Что необходимо сделать? А еще самые страшные детерминаторы, вот привязалось слово, это, скорее всего, ТикТоки. Дело в том, что в ТикТок информация меняется через каждую там 1, 2, 3 минуты. Ну и мы листаем сами. И такое большое количество информации, оно приручает наше сознание переключаться очень быстро. Одна информация, другая, третья. И появляется кашка, потому что 2-3 полезных видео, и после этого идет там 10 неполезных. Наш мозг не может это разделять, и в дальнейшем происходит истощение. Оно у нас психическое и физическое. Для того, чтобы начать выживать, для того, чтобы бизнес получался, для того, чтобы человек во время вот военного времени сейчас мог быть человеком, который может или способен принимать решения, видеть или резко реагировать на опасность, четко понимать, что ему нужно делать и куда необходимо двигаться. Такой человек должен жить в дисциплине. То есть это не поздно ложиться, рано вставать, купаться в холодной воде, меньше есть, заниматься физическими упражнениями. Если вам нечем заниматься, занимайтесь физическими упражнениями. Это дисциплинирует нас. Если не можете физическими, читайте мантры. Выделяйте время для медитации. Спокойная медитация без телефона, особенно с утра, поможет вам на протяжении всего дня быть сконцентрированным на какой-либо идее или какой-либо задаче. Это важное условие этой жизни. Позволяйте себе отдых только в вечернее время и вот медитация в утреннее время. Отдых может заключать в себе проверку информации, там, посты какие-нибудь читать там, и так далее. Все остальное время старайтесь посвящать либо работе. Если у вас нет работы, то начните заниматься заготовкой овощей, фруктов, закатыванием там какого-то продовольствия, сушкой фруктов, овощей, там еще чего-то. Дальше можно делать там домашние колбасы, их можно сушить там и так далее.
Дальше можно устроиться на работу какую-нибудь несложную для того, чтобы там куда-то ходить. Можно дома начать, вот вам нечем заниматься, и вы не знаете, что делать. Начните делать тотальную чистоту. Тотальная чистота, которую вы сможете навести дома. Уберите старые вещи, отдайте кому-то старые вещи, продайте старые вещи кому-либо. Найдите возможность дома сделать чистоту, может быть, даже какой-нибудь там косметический ремонт и так далее. Старайтесь тотально занимать свое свободное время каким-нибудь занятием. Обязательно будьте чем-то заняты. Это сейчас, в данное время, очень важно. Чего хочет от человека Бог, когда появляются военные действия, когда появляется война? Как ни странно, Бог хочет стенаний. Он хочет три элемента, которые были нарисованы на картине, или три всадника смерти. Это злость, это ненависть, это голод. Это голод, болезни и смерть. Неправильно сказал. Голод, болезни и смерть. Голод, болезни и смерть в итоге приводят человека к тому, что он плохо себя начинает чувствовать. Ну и там, это и называется вот война и эти, наверное, всадники зла, вот они таким образом проявляются в этом миру. И обычно это делается с позволения высших сил. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы люди, которым было сказано в свое время в Библии о том, что человек должен поститься, могли попаститься в это время, то есть испытывать хоть какой-то холод или голод, могли поболеть, но если у человека ничего не болит, то тогда нужно заниматься физическими упражнениями активно, то есть стенаниями, как я это называю, причем так, со всем элементом злобы, злости и так далее. Дело в том, что это все в комплексе приведет к тому, что на вас война не повлияет. Это проверенный такой вот стопроцентный факт. Чем не стоит заниматься в это время? В это время не стоит заниматься плакаться, ненавидеть, беситься. В это время необходимо заниматься постом, саморазвитием, чтением, вернее, мантр, медитациями, работой, семьей, стараться делать что-то для семьи, в семью, стараться как можно больше развиваться. Вот это является ключевым элементом, который сейчас которым необходимо заниматься. А телефон в этом всем занимает позицию разрушающего человека. Разрушающего. Так вы думаете, что телефон дает вам знания, на самом деле он дает отрывки информации, в дальнейшем это вас переистощает, вы опускаете руки, вам ничего не хочется, и потом вы злитесь, вносите в дом раздражение, в итоге никто не чувствует себя незащищенным, ненужным, и это сейчас и разрушает семьи, и делает людей нервными и так далее. Не делайте так. Говорю вам это серьезно. Ваши знания восхищают, сестра вышла замуж против воли родителей, зря. Сейчас у нее некроз тазобедренного, инвалид, родить не может, она как зомби. Что можно сделать, будет ли она с ним? Будет, скорее всего, с ним, и то, что у нее некроз начался тазобедренного сустава, это не связано ни с родителями, ни с ее мужем. Это связано с тем, что она решила очень быстро похудеть. То есть она очень быстро похудела, за счет этого и дети не могут родиться, за счет этого и некроз тазобедренного сустава. То есть она просто вот чуть-чуть. Что нужно сделать? Для того, чтобы жизнь была счастливым с мужем, необходимо перед родителями извиниться, приехать к родным и сказать: да, я поступила не как вы хотели, но дайте мне все равно благословения, благословите на счастливую жизнь. Ну, уже поступила. Материнское и отеческое сердце, оно всепрощающее, и, конечно же, они смогут ее простить. Так у нее жизнь наладится, и больше будут люди, ну, родители ее будут все равно любить. Дальше, по поводу того, что тазобедренный и некроз тазобедренного, это необходимо удалять, 100%. Дальше, по поводу родить, скорее всего, родить сможет в своей жизни. Елена Тютюн. Андрей Андреевич, выстоит ли наш дом в Чернобаевке и вернемся ли мы туда жить? Да. Здравствуйте, скажите, возьмут ли меня на работу в Измаил? Да.
Уважаемый Андреевич, я полгода не могу устроиться на работу в своем городе. Ходу в одни и те же организации по кругу. Что я делаю не так? Возьмите два... А что делаете не так? Был ковид 3 года. Потом началась война. Уже длится почти год. О чем это говорит? Это говорит о том, что в государственных, муниципальных, в системных организациях есть сокращения. Что вы делаете не так? Причем тут вы? Значит, вы недостаточно хороший специалист, чтобы вас брали. Значит, вам нужно поменять сферу деятельности, сферы работы, посмотреть там вот, где необходимы такие люди. Значит, вас не хотят из-за возраста, из-за амбиций, из-за внешнего вида, там, что это значит, вы не понимаете и так далее. А что нужно сделать? Ну вот если уже прям задача и изменить ее невозможно, и 3 года ходите, то за 3 года можно было научиться первое чему-нибудь новому, а второе, есть эзотерические способы. Возьмите 2 каштана, положите их в карман, и носите на себе с утра до ночи. Так через неделю, через 2 или через месяц 100% найдете, ну 95% найдете работу. Каштаны конские. И надо 2, а не 4, и не 6. Потому что мужчина писал, что я ношу их 10. Я же сказал 2. А я думал, так лучше будет. Но нет, это эзотерика. Там каштаны имеют значение. И их нужно 2, не больше. Скажите мне, остаться в Бельгии или вернуться домой в Украину? В Бельгии остаться. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Для меня свойственная мягкотелость. По первому зову бегу помочь. Если обещала, то выполняю. Не могу отказать, нет. За что получаю неприятные моменты в жизни. У вас, наверное, много детей, раз вы не можете отказывать. Ха-ха-ха. Итак, для того, чтобы научиться отказывать, нужно понимать, что жизнь коротка. И жизнь, она должна быть посвященная прежде всего себе. И вы знаете, есть хорошая такая история. Бог одного человека благословил и начал ему давать постоянно. На улице был голод, и он жил в одном доме. И этот человек, ему Бог давал постоянно еду, но ему было жалко людей, и он эту еду отдавал голодным. А голодные не заканчивались. И вновь Бог давал ему еду, и он ее отдавал голодным. И через какое-то время этот человек умер. Голодных не уменьшилось, а человек умер. Именно поэтому суть этой истории звучит так. Когда вы все для кого-то делаете, немного оставляйте для себя. То есть ваше родное и важное время ставьте его на первое место, чем польза или работа для кого-то или для чего-то. То есть на первое место ставьте прежде всего возможность делать что-то хорошее еще для себя. Во-первых, всегда делайте. Во-вторых, как-то ну что, видно? И в-четвертых, уже для всех остальных. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, мне остаться ответил Ме Хрибат Ружиева. Здравствуйте, Андрей Андреевич, спасибо заранее. Я из Туркменистана. Мой муж болеет через печени, у него 2 рога, типа сахарный диабет. Доктора говорит, пересадку печени, у нас нет донора, можете помочь эзотерически? Нет, к сожалению, не могу помочь эзотерически. Что нужно сделать для повышения самооценки? Для повышения самооценки нужно разозлиться. Вообще, когда человеку плохо, вот 2 человека тренируются. Один человек тренируется. Вот я наблюдал недавно тренировку 2 людей. Первый человек, он поднимает, опускает, садится, отдыхает. Поднимает, опускает, садится, отдыхает. А второй поднимает, опускает, причем поднимает энергетически, опускает энергетически, садится, вскакивает, поднимает вверх. И я заметил, что один, тот, который занимается мягко, то он занимается как бы без охотки. Почему? Он бы мог, но не особо хочет. Ему это, может быть, не нравится, или может он бережет себя и так далее. Вот очень часто, когда человек говорит, как сделать, как повысить самооценку, я обычно говорю, нужно перестать себя
жалеть, для того и бояться. Вот перестаньте жалеть и перестаньте бояться. Это все вдвойне повысит вашу самооценку. Делайте все страстно, маниакально, интенсивно, энергетично. По поводу женщин, которые говорят там, как мне повысить самооценку, я не нравлюсь и так далее. Послушайте, чем отличаются женщины, которые считают, что они никому не нравятся, от женщин, которые считают, что они нравятся? Они отличаются тем, что женщины, которые считают, что они всем нравятся, все равно в душе считают, что они никому не нравятся, но только об этом не говорят. Точно так же, а женщины, которые считают, что они никому не нравятся и говорят об этом, просто об этом говорят. Вообще так устроен мир. Люди, которые говорят, что бесстрашны, на самом деле точно так же боятся, как все остальные, просто молчат об этом и гордо делают вид. И так мир устроен. Дело в том, что все человеческое свойственно всему человеческому. Свойственно быть, свойственно бояться, свойственно недооценивать, свойственно переживать, свойственно комплексовать. Это свойственно. Просто чем отличаются люди? Одни умудряются не показывать этого, а другие показывают. Поэтому будьте теми людьми, кто не показывает. Тогда это со временем исчезнет. Вот таким образом. Так. А дальше эротика. Куда же тебя положить? Жарко. У меня врач, сын травматолог. Все время был в Чернигове, ему 26 лет, начал сильно пить. Девочка-врач, с которой был все время в Чернигове, уже не к сердцу. Будет ли он счастлив и как с алкоголем быть? Не переживайте, он алкоголиком не станет, со временем бросит. Не переживайте, у него жизнь будет хорошая. То, что он с девочкой не встречается, тоже в этом ничего плохого нет. Будет он счастлив где-то аж к 30, может, к 30 годам, может даже позже. Не торопите его, все в порядке. А то, что травматолог и там пьют, травматологи все выпивают, это медицина. Я тоже был в медицине и тоже выпивал. Это такая судьба. Ничего с этим сделать нельзя, но в отличие от обыкновенных алкоголиков, врачи не спиваются. Это связано с тем, что очень долго учатся, и сознание такое уже более сконцентрированное, более интеллигентное. Поэтому врачи пьют интеллигентно. Все в порядке. Не переживайте, он не станет алкоголиком, у него в жизни ничего плохого не будет. Ему хорошо было бы научиться еще заниматься костоправством, и вот у него хорошая была бы жизнь. А то, что он 26 лет травматолог и выпивает, так это там такая вот медицина, все в порядке. Не бойтесь за него. Зря за него переживайте. Наталья Тишко. Я, Наталья, ученица, наверное, только все падаю и падаю. Ступень за 17-й год купленная. Нет ни шагу вперед, не хочу со школой расставаться. Нравится очень учение ваше мне. Ну что ж, если человек падает и падает, то он должен знать 3 компонента роста. Смотрите, человек как живет. Я об этом очень часто говорю. Вы правильные слова сказали. Вот так устроена жизнь. Получается, вот так человек должен двигаться, не падать, а вот так человек падает. Ну, это как бы само по себе подразумевает. Вот это наша душа. Я ее сейчас нарисую. Смотрите. Хорошие чувства делают душу вознесенной. Плохие чувства делают душу падающей. Давайте еще раз. Хорошие чувства возносят душу. Плохие чувства заставляют душу падать. Какие вы испытываете чувства? Андрей Андреевич, ну я думаю хорошо. Думаете вы хорошо, отлично. А чувства какие испытываете? Ну никакие. Ну какие-то испытываете, а давайте проверим на протяжении дня, что испытывает человек, какие чувства. Расчеты в магазине, а денег нет. Начинает переживать. Итак, записываем, какие чувства. Переживания по поводу расчетов. Итак, переживания. А дома раздражение. Дальше перед зеркалом раздражение.
в интернете ненависть, потом переживания. Если с мужем гнев и раздражение, потом в интернете страх, потом еще кино с печальное, печаль, ну и потом еще какой-нибудь фильм ужасов страх. И потом смотрим. Человеческая жизнь так устроена. Если чувства хорошие возникают, человек возносится, и в жизни становится ему лучше. В случае, если чувства плохие, то он начинает падать, скатываться. Это же примитивно просто. Вообще примитивно просто. Что необходимо вам сделать? Найдите в себе силы контролировать свои чувства. Сделайте так, чтобы меньше переживать, меньше разочаровываться, меньше раздражаться, меньше ненавидеть, меньше переживать, меньше злиться, меньше испытывать страх, меньше печаль. Не можете, уберите возможности, чтобы это было у вас, понимаете? Побольше, там есть же еще, вот я часто говорю, гуляйте, смотрите что-то прекрасное, музыку слушайте, физическими упражнениями занимайтесь, танцуйте. Пойте, что-нибудь делайте, хоть немного давайте возможности вашей душе подниматься. Потому что это напрямую связано с материальным благополучием, со здоровьем, со всем. Посмотрите на молодых людей или на детей. Чем они отличаются от стариков или от очень взрослых? Когда смотришь на очень взрослых людей, это меня Аня когда-то научила, моя дочь. Она говорит, я не люблю со взрослыми людьми общаться. Я говорю, почему? У них лица печальные, как будто сейчас заплачут. Правильно. Один из элементов старения как раз и заключается в том, что человек на протяжении своей жизни накопил огромное количество печальных чувств. И они душу, конечно, привели к тому, что душа устала. Она так устала, потому что не было ни радостного. Радостное там день рождения, радостное поели, радостное почесались, радостное секс 5 минут там один раз в десятилетие. Радостное, может быть, там 100 грамм выпили, а потом 2 дня еще хуже. Ну и все, понимаете. И вот это все, ничего с этим сделать нельзя. Вот оно есть, было и будет. Это принцип жизни человека, поэтому мой вам совет, находите возможность. Почему я говорю, что иногда нужно рисовать, иногда нужно на чем-то играть, иногда нужно что-то писать, иногда нужно что-то читать, иногда нужно что-то прекрасное видеть, иногда нужно просто отдыхать. Почему? Очень важно в жизни человека, как для эзотерика, так и у обычного человека, находить возможность испытывать состояние или контролировать и находить возможности чувствовать что-то хорошее. Иначе, надеюсь, ответил на ваш вопрос. Марафон по целительству. Получится ли у меня заниматься целительством? Да. Открытие сновидения получится. У меня другой путь нет. Смело вы занимаетесь правильным делом, у вас получится. У вас вообще по роду видно, и у детей, и у вас заниматься медицинской практикой. Я Наталья, ученица, наверное, ответил. Лев Попов, школа экспресс-психологии Леранс. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Подскажите, пожалуйста, у меня временами вспышки жуткого гнева. Не получается сдержаться. Страдаю от этого уже чуть меньше года. Что мне сделать, чтобы отпустило? Это тестостерон. Тестостерон обычно в молодом возрасте выделяется агрессивно, стихийно и очень быстро, резко. Это все приводит к сумасшедшим вспышкам вот такого взрыва. Чем можно помочь? Бег, ходьба, физические упражнения, приседания. Дальше ничего нельзя принимать возбуждающего. Не смотреть возбуждающие там фильмы эротического характера, не прикасаться к половым органам, стараться очень много заниматься физическими упражнениями и заниматься утренней медитацией, в ходе которой необходимо с открытыми глазами смотреть на любой огонь. Таким образом, если вы беситесь, как это все убирать? Во время гнева
закройте глаза и сидите с закрытыми глазами. Больше ничего не делайте. Постарайтесь в этом состоянии как можно сильнее разозлиться, как можно сильнее, насколько это возможно, накрутить себя. При этом делайте как можно длиннее выдох и короче вдох. Таким образом избавитесь навсегда от таких моментов. Марина Денисова, добрый вечер, Андрей. Как сделать, вот вы экспресс-психологией занимаетесь, возможно, будете использовать мой метод. Он называется слайды. Вспомните тот момент, когда первый раз вы начали раздражаться. Это является первопричиной ваших раздражений или гнева, вспышек. Скажите себе, вспомните, представьте как картинку, скажите себе, в этом месте я был неправ, я очень раздражался и был нервный, это было со мной, я это принимаю. Потом как бы слайд этот меняете и говорите, да, это было, я меняю слайд, теперь в дальнейшем этого не будет. И после этого ставите туда слайд, где вы добрый, хороший человек и так далее. Это называется смена слайда первопричин. Я об этом рассказываю на одной ступени. Марина Денисова, на марафоне вы мне ответили, что в 2024 достроят мою квартиру, которую я купила в Дербенте. Не знаю, повлияют ли теперь эти события на ваши предсказания. А какие, зайчик мой, какие? Все будет хорошо. Как я говорил, так и... А вам недостаточно, что я сказал, я понял. Вам надо еще подтверждение. Достроят. А что, сейчас нет строек? Что бы ни произошло, стройки будут. Что бы ни произошло, жизнь будет продолжаться. Что бы ни произошло, дети будут рождаться, люди будут болеть, мир будет, цивилизация мира будет существовать. Жанна спрашивает, почему климат влияет на самочувствие? Очень неправильный вопрос. Дело в том, что он непонятный. Почему? Смотрите, мировой климат, он не на самочувствие влияет, он на людей влияет. Причем люди умирают очень много именно из-за смены климата. На сегодняшний день смена климата во всем мире является одной из глобальных проблем, существующих на планете Земля. Это связано с возбуждением вот этих вулканов, которые, гряда вулканов, это все поднимает температуру на планете. Из-за этого меняются течения Гольфстрим, из-за этого происходит там и похолодание из-за этого, и большие цунами из-за этого, и появляется там. А также из-за того, что очень много людей используют гербициды, пестициды. Вот, допустим, в Украине разрешено использование химического вещества ТНТ. ТНТ – это удобрение, которым посыпают поля, пшеницу особенно, и после этого тля, божья коровка и так далее, по идее, вернее, пшеница начинает быстрее расти и так далее. Но дело в том, что ТНТ – это единственное удобрение, которое убивает яйца скворцов, черненьких таких. А скворцы – это одни из птиц, которые питаются божьими коровками. Убивая скворцов с удобрением ТНТ, у нас в Украине появилось огромные полчища божьих коровок, которые нападают на людей, которые кусаются и при всей своей такой красивой внешней, при всем своем красивом внешнем виде оказываются такими злобными насекомыми. И скворцы раньше их ели, это было любимое лакомство. Сейчас скворцов нет в Украине, и за счет этого увеличивается количество божьих коровок, которые поедают там листья, которые там наносят ущерб и так далее. То есть что нужно сделать? Это все называется климат. То есть это все называется климат, потому что удобрения влияют на климат, климат с потеплением влияет на людей, использование гербицидов влияет на климат, срезание деревьев влияет на климат. Вот смотрите, как все запутано и как все по-дурацкому выглядит. В свое время люди начали говорить о том, что использование пищевой пленки это очень плохо. Попадая в землю, она там... Ну и придумали бы бактерию, которая съедает пищевую пленку, какие-нибудь сжигающие пресс-формы, которые могут вторично это перерабатывать. Отдельно бы собирали эту пленку, модифицировали бы, чтобы она напополам была пленкой, напополам, то есть пористой какой-то. Нет, на это никто не пошел. То есть пленку как использовали, так и используют. Но сказали, а для того, чтобы спасти этот мир, давайте перейдем на бумажные пакеты. И вот что начало происходить. Использование пленки, а потом отмена и нежелание использовать пленки в европейских государствах привело к тому, что вырубка
лесов во всем мире увеличилось на 600%. На 600%. Дело в том, что пакет выбросить несложно, и он сгниет. Ура! Поздравляю нас, товарищи! А дерево вырасти разве можно так легко? То есть каждый день, покупая и упаковывая еду в бумажные пакеты, 6 миллиардов человек срубает приблизительно или срубывает приблизительно там 50 гектаров леса. И делает это очень длительный период времени. И люди говорят, да что ж такое, лесов все меньше и меньше. Поздравляю всех! Зато мы экологию защищаем. Зато мы пользуемся бумажными пакетами. Аллилуйя! Зато вот меньше клеенки используем. Это получается экология со стороны непонятной. Получается, такая экология не экологична. Получается, лучше уже пленка. Тогда что нужно делать? Нужно продолжать с пленкой работать, но нужно работать над тем, чтобы пленки были более распадающиеся, чтобы пленки были, может быть, в виде сеточек, ячеек, пленки были, там, чтобы у них там элемент загрязнения был меньше, производить синтез пленок, изучать эти пленки, делать все для того, чтобы отдельно эти пленки как-то собирались, там что-то с ними делали и так далее. Вторично их использовать, сжигать, использовать их как топливо в дальнейшем, уже использованную пленку и так далее. То есть вот над чем нужно работать. Климат влияет на самочувствие. Да, вот эти вирусы, это все за счет или из-за климата произошло. Все там сейчас климат, с одной стороны, очень жаркое лето, с другой стороны, очень холодная зима. Это все переизбытки или влияние климата. И, конечно же, это является одним из таких, наверное, элементов, которые, наверное, и контролируют и возможность рождения детей, и возможность неразрастания человеческой эволюции и так далее. То есть, видимо, что-то эта природа знает. Чем больше людей, тем хуже климат. Ну, наверное. Таня Пурик, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, брата забрали сегодня на войну. А что сказать вам, Таня? Придет живым? Придет. Андрей Колесник, добрый вечер. Здравствуйте, Андрей. Я солнышко. Здрасте, солнышко. Вы с супругой семья номер один в мире. Да, я люблю свою супругу. Дело в том, что дети и супруга для меня являются вот тем элементом, который увеличивает у меня возможность двигаться вверх. Одна из задач, которая есть у меня, как человека, пережившего онкологическое заболевание, это невозможность снова упасть. Анализируя сейчас, почему я болел, я могу сказать вам, что было два разных человека. Тогда я был мусоросборником, который постоянно искал возможность, чтобы объяснить, почему я вредничаю, я все время вредничал, мне не нравилось есть за столом, не нравилось быть с людьми, люди не нравились, машина не нравилась, вечно кто-то неправильно делал, я занимался бизнесом, эти неправильно делают, эти не так ходят, эти меня не слушают, жена не так ложится, там тот не так пахнет, одежда не такая, садился стул не такой, повернуто не так, там дети не такие, жизнь не такая, все не так, и что бы ни менялось, все было все время. Смотрел я фильмы «Самые любимые ужасы», и жизнь моя скатилась вот так вот медленно вниз. Почему? Радости не было никакой. Потом, когда сделали первую химиотерапию, мне там доксирубицин, лейкоплакин, а потом сделали мне уже там дальше радиотерапию, сделали операции какие-то, там поудаляли органы, то это в дальнейшем, конечно, привело меня вообще к тому, что почернело все, уже не хотелось ни любви, ни жизни, ничего, уже не хотел вообще ничего. Я вообще считал, что жизнь это божья ошибка. И вот чуть не поквитался. Очень тяжело было осознать, что нужны чувства хорошие в жизни. Очень сложно было. Почему? Нас родили, Бог нас создал, а книгу «Эксплуатация к применению» не дал.
Но ребенок, который рождается, его первые элементы коммуникации с первых месяцев его жизни являются удивление и улыбка. Вы заметили? А старики как умирают? У них есть улыбка? Очень редко. А удивление? И что не видели в своей жизни? Ты все видели. Поэтому пока хочется удивляться, пока хочется восхищаться, пока хочется радоваться, до этого момента мы будем всегда жить и всегда будем счастливыми людьми. Так радостно вас видеть. Ай, спасибо. Здравствуйте, скажите, что мне сейчас нужно провести фокус внимания? Смогу ли я сохранить семью и нужно ли? Нужно. Дело в том, что сохранить семью это важно. Дело в том, что для нас каждый человек, который с нами живет, это важный урок. Важный урок. И так уж жизнь устроена, один любит, другой терпит, потом меняется это все, другой терпит, второй любит, и так вот оно происходит. Почему? И с чем это связано? Дело в том, что Бог создает людей не только по принципу бесконечной радости. Есть очень хорошая книга, называется «Горе от ума». И там везде все хорошо, но у них все плохо, знаете. И точно так же у людей. Если дать человеку все время, чтобы жизнь была ровная, чтобы жизнь была такая хорошая-хорошая, то появляется омут. Все равно кто-то находится, у кого всплеск. Там начинает раздражаться, ну что кто-то чавкает, и надоело вот это, и надоело это. Почему? Слишком хорошая жизнь. Поэтому в слишком хорошей жизни должны быть какие-то всплески. Почему? Помните символ инь и ян? То есть там, где много белого, должно обязательно какой-то всплеск черного быть. И там, где есть что-то черное, обязательно может быть что-то белое. Именно поэтому я говорю, если жизнь полная жопа, то обязательно будет что-то хорошее. И если жизнь полная радости, счастья, то обязательно будет что-то плохое. Именно поэтому я хочу вам сказать, знаете, очень сложно людям найти вторую половину, очень сложно начать с кем-то жить, очень сложно сойтись. На это годы уходят, а жизнь проходит. Поэтому если уже есть, то можно из него слепить что-то прекрасное. Как? Восхищайтесь им. Говорите, он говорит, ты там та-та-та. Говорите, да, я больше не буду, ты прав, но я буду изменяться. Прости, любимый. Ты какашка, как скажешь, любимый, но мы одна семья, поэтому я какашка, ты тоже уже пахнешь, кстати. То есть вот так все устроено, знаете. Он там др-др, и вы, ты мурк-мурк. Понимаете, как это все устроено? Фокус внимания на семью. Вот это и есть важный фокус внимания. Семья должна стоять на первом месте. Практика золотой звезды в круге работает противоположно. Все как будто останавливается в делах. Потому что надо знать принцип движения, движения нашей души и падения нашей души. Поэтому в случае, если у вас движение вашей души вверх, у вас будет практика это срабатывать в хорошую сторону, а движение вниз в плохую сторону. Генела Нейра. Смогу ли я приобрести недвижимость до конца этого года? Сможет или нет? Нет, скорее всего, не сможете. Виолетта, скажите, пожалуйста, когда у меня будут дети? Через 2 года только. Турецкая одежда. Ой, там столько всего у вас будет еще. Турецкая одежда, опт розница. Сказал женщине, теперь спать не захочет. Андрей Андреевич, хочу открыть театр по садам и школам. Что меня ждет? Получится. Смело этим занимайтесь. Здравствуйте, уважаемый добрый учитель. Это я добрый. Здравствуйте. Як вимовляти R? Р. Вот так можете вимовляти по-французьки. R. Роман. Париж. О, Григорьян. О, Григорьян, Григорьян. Кармавир. Не знаю я, в общем, слово забыл. Ну, опять-таки, я тоже сказал, не знаю, есть такие слова в французском языке или нет. Не знаю французский, знаю немецкий. Андрей, скажите, пожалуйста, у меня есть ребенок, но отца дочки нет ответственности. Он узбек, а я русская. Хотим переехать в Узбекистан, но волнует жизнь там. Будет ли он ответственным? Будет, смело дети, хороший мужчина, хоть и
вредный, такой чуть-чуть как не в себе. Но это у узбеков молодых обычно. Они пока молодые такие, а потом взрослеют и ого-го становятся такие нормальные. Восхищайтесь вашим мужем, он будет богатым, все будет хорошо. Подскажите, стоит ли сменить место жительства? Стоит. Скажите, пожалуйста, когда у меня будут дети? Ответил. Здравствуйте, всем доброго времени суток, так приятно вас слушать и мне. Что сделать, чтобы сын бросил пить? Представляете сына маленьким и говорите, ты мое солнышко, ты мой ласточка, ты мой золотой. Потом представили второго человека, которого выделяете с него, желательно выделяйте в левую сторону. Вот представили его, получается, в его левую сторону, от него в левую сторону, от вас в правую. То есть представляете сына и в правую сторону отделяете, чтобы от него в левую ушло. Итак, запечатали сына, как я обучаю на первой ступени, произнесли слова, как я обучаю на первой ступени, а потом отделили сына своего маленького хорошего, говорите, ты мой зайчик, ты мой хороший, ты мой золотой, мои ласточки, мои ножки. Ты такой был хороший в 12 лет, 10, 8, 7, 6, 5, 4, а родила тебе пупсик, как ты смеялся. А потом отделили от него того, который пришел домой, там, мама, и сделали так. Между ними поставили стену. Тот, который алкоголик, по правую от вас сторону, тот, который хороший, по левую сторону. И говорите тому, который хороший, говорит, ты мой зайчик, ты мой хороший, ты. А потом тот, который плохой, говорите, а ты урод, ублюдок, дебил, сволочь, фашист, шпана, Путин. Пошел и матом. И выбрасываете его, представляете, будто к лестнице подвели и сбросили там с 10 этажа. После чего не забыли, а еще мысленно можно того, который рядом с ним палкой побить, или ремнем побить, или кнутом, или мечом, или еще чем-либо можно побить, там, попугать его, взять какую-нибудь штуку. Ах ты пошел, сейчас как зарублю тебя, там что-нибудь представить. И после этого делайте так утром, в обед и вечером. 1 месяц пройдет и пить бросит. В конце не забудьте его запечатать. Омахум хахри. Как я обучаю. А если вы не знаете, как это делать, то и не делайте. У меня будет новая любовь после предательства? Ну, конечно. А еще какая? Здравствуйте, являюсь ученицей, но на этом фоне происходит со мной трансформация. Готовлюсь к переезду в свою квартиру. Как скоро мы переедем? В первых месяцах после Нового года уже будете переезжать. Скажите, пожалуйста, строить, продавать дом, стоит или не стоит? Показывает, не стоит. Андрей Андреевич, у нас будут еще дети? Показывают, да. Скажите, у меня будет второй ребенок 40 лет? Показывают, да. Добрый вечер. Встречали я свою вторую половинку прямо. Мне уже 37 будет в декабре. Спасибо, учитель. А, Вы же понимаете, у нас половинка какая? Вот смотрите, если разделить меня. Хорошая моя половинка ест, а плохая, которая сзади меня, не особо. Поэтому не надо половинки, нужно душу искать. Душу, где я найду свою душу или где я найду свою любовь. А половинок не надо, потому что если половинка, то если вы хорошая, то половинка будет плохая. Аккуратней с этими половинками. Где вы понабирались? Моя половинка, моя половинка. Я же говорю, моя половинка. Одна половинка ест, а вторая что попало делает. Половины находите, а потом что попало, как попало живет. Встречу ли я свою вторую половинку? Половинку нет, а любовь да. 37 будет в декабре. Не 37 будет, а 37 пока. Вообще, я считаю, 37 это самый лучший возраст. Вот именно то время, когда осознанно можно влюбиться, любить, жениться, замуж выходить и быть счастливым осознанно. Нормально. Скажите, чем лечить высыпание на коже? Нетрадиционный метод. Часть соды, часть полыни порошка в виде порошка съедать 1 чайная ложка 1 раз в день. Второй способ это сера. На кончике ножа съедать серу 2 раза в день, утром и вечером. Курс лечения 1 месяц. Выйду ли я замуж за парня, с которым встречалась, или есть у нас с ним будущее? Скорее всего, выйдете. Мой молодой человек обещает приехать ко мне, но совсем. Не обманывает меня, мы с ним расходились, казалось навсегда, но говорит, любит. Приедет или нет? Слушайте, а зачем вы меня заставляете это делать? Зачем?
Я не хочу вам отвечать. И что я сейчас скажу, если обманывает, то все, вы начнете там кидаться и орать? Я на это пойти не могу. Я не решаю вопросов любви. Слушайте, сходитесь, расходитесь. Причем тут я? Тем более это не муж, знаете. О чем вы? Я не хочу, мне не надо это. Вітя Попова, навчаюсь на перукарні. Получиться в мене чи ні, будь ласка, получиться. У сестры некроз, тазобедренного, инвалид, детей родить не может, вышла замуж со скандалом, муж берет деньги, поет какой-то святой водой, не лечит ее. Она будет с ним? Скорее всего, да. Я уже ответил вначале на этот вопрос. Но святая вода ей не поможет, ей надо операцию делать. Она уже потеряла сустав, ей нужно срочно делать имплант. И она еще сможет и жить, и бегать, и так далее. Все в порядке у них будет, не надо переживать. Это с родителями не связано. Ей надо покаяться перед родителями, съездить и сказать, ну что ж, дурак и дурак, но люблю, получить такое благословение. Мехрибат Рожиева. Здравствуйте, у меня очень большой долг. Могу ли я этот долг в следующем году? В следующем году еще не закроете, но через пару лет закроете. Вера Кириллова, у вас, Андрей, была мантра для быстрого замужества. И на, пожалуйста, дайте еще раз. Не даю. Уважаемый Андрей Андреевич, вы наше солнце в нашей жизни. Вот как вы сейчас сказали, у меня полная... Да. Так или так? У меня полная. Как вы учите, все равно радуюсь, восхищаюсь. Получится вырваться? 100% получится. Читайте мантру Ом Ахум Ваджагуру Падмасит Ехум. Помните ее, когда-то давал на ступени? Будут ли успехи у взрослого сына, который собирается переехать в Турцию? Ну, так себе, не особо. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Меня смогут вылечить? Диагноз не установлен. Что-то связано с головным мозгом. Помогут вам, да. Медленно, но сможете вырваться. Стоит продавать дом, ответил ранее. У нас будут еще дети в семье, скорее всего, да. А что, вы по 2 раза, да, уже? Не получается концентрация на чем? Концентрация на черную точку. Посоветуйте, как правильно концентрироваться и медитировать. Я вам хочу посоветовать пройти мою первую ступень. Там я рассказываю о концентрации, о медитации, обо всем. Здесь, наверное, нет. Будут ли у меня внуки-близнецы? По-моему, нет. У моего сына, ну, могу ошибиться, но, по-моему, нет. Владимир очень часто меняется настроение, кричит, агрессирует. Что можно сделать? Когда кричит, то это у него адреналин, который вызывается за счет большого тестостерона. Много тестостерона, много адреналина. Физические упражнения снижают тестостерон, там возбуждают там картинки, женщины там и так далее. Как сделать? Никак, ничего нельзя сделать. Что нужно делать? Можно давать адаптол какой-нибудь, успокаивающие препараты, седативные. Но сам по себе, пока молодой, вот тип характера не может удержаться большой тестостерон. Магний давайте ему. Будет легче. Трендыч, я услышал ваш ответ, но мои родные ни о каком отъезде не хотят слушать. Что я могу еще сделать, чтобы защититься? Буду делать все, что скажете. С уважением, Людмила Вайнагий. Я уже не знаю, что я вам так говорил. Скажите, пожалуйста, сейчас очень жарко в Бахмуте, я выехала в Киев, сохранится мое жилье или мне нужно уехать в Германию? В Германию не нужно, а в Бахмуте жилье сохранится, да. Спасибо за учение. Резко упало зрение, боюсь ослепнуть. Что делать? Вы научили многому. Пейте на протяжении дня лимонный сок. Кто бы что ни говорил, там зубная эмаль, там испортятся зубы, все будет плохо с желудком, это никого не слушайте. Каждый день выпивайте лимонный сок, покупайте ящик лимонов, пейте ежедневно лимонный сок, там, я не знаю, но четверть стакана, 2 раза в день, даже 3 раза в день, после еды, на протяжении дня, с водой, без воды. За 1,5 месяца зрение на 100% изменится в лучшую сторону. Вот за 1,5 месяца. Не можете пить в чистом виде, добавляйте воду, добавляйте мед, но пейте. Вот проверено прям вот долгим опытом. Операции снимали, и там самое плохое зрение лечилось вот таким образом. Проверено вот 100%, даже 200%. В Полтаве у меня была группа, я там советовал, там женщины по 1,5-2 года принимали лимонный сок и смогли выздороветь. И
поснимать очки, неоперабельные глаукомы повылечивать там и так далее. Если только некроза тканей нет. Как использовать ваджу дома эзотерические? Просто положите ее, и тогда не будет всплеска в агрессии. Когда ваджа лежит, то в случае, если кто-то нервничает, то быстро друг друга прощают. Если ваджи нет, то могут неделями друг на друга обижаться. У меня тоже ваджа лежит, видите? Вот такая дома лежит. Для того, чтобы никто не нервничал. Муж получил инсульт, сахарный диабет, станет ему лучше? Станете, продам я квартиру в этом году, в этом нет, на следующем да. Как вылечить псориаз? Сейчас сделал мазь, она будет продаваться, будет называться Родопи, ей мажьте. Сейчас можно мазать моей мазью, эта мазь называется изотоновый бальзам. Он 100% убирает псориаз. Но местно. А вот найдите вебинар, где я рассказываю конкретно, как работать или как лечить псориаз. Если у меня энергия рейки, понятия не имею. Меня моя тревожность задолбала. Что подскажете? От тревожности, вообще, если вас мучает тревожность, очень сильно переживаете за что-то, делайте такое упражнение. Поднимайте глаза вверх и делайте вдох. Задерживайте дыхание, читайте до 10, смотрите вперед и выдыхайте. Если у вас депрессия, то делайте депрессия и как бы сил нет, все печально, ничего не хочется, то делайте наоборот. Смотрите вниз и вдох, и потом вперед. Таким образом, в случае, если у вас тревожность, вверх вдох, вперед выдох. В случае, если у вас депрессия и страхи, то вниз вдох, вперед выдох. Много сделал ошибок в жизни, но сегодня получится реально радоваться. Да, пока 50. Супер, мне тоже 50 будет на следующий год. Сегодня ездил на машине, молодые девушки глазки строили. Чуть не упала. Поэтому 50 лет это не возраст. Надо было мне в 50 лет жениться. Не так рано, как я в 40. Помогите назвать девочку 1,5 месяца. Никак не можем назвать. Прошу вас дать вариант. С удовольствием. Какое имя дать девочке, чтобы была счастливой? Ага. Надо срочно давать имя. Получилось такие буквы Р-И-Т. Р-И-Т-Н-А. То есть для того, чтобы была счастливой, нужно ей быть либо Ритой, либо Ринатой. Либо Ритой, либо Ренатой. Либо Какие, вот ваши буквы, на которые можно назвать, Р на первом месте. То есть на букву Р. На букву Р там немного имен. Это Рита, Рената. Ну вот Рената больше всего, потому что Ритна, Рината. Вот Рената. Или Рита. Вот так. Это такие вот имена, которые ей подходят. Но имя нужно срочно дать. Срочно, потому что она устала жить без имени. Сейчас. Имена Мари. Имена Мари. А вы поэтому и не можете дать, потому что очень сложное. Она хочет имя Нари, видите? На Р женские. Ага. Сейчас посмотрим. Женские имена на букву Р.
Потому что на R 100% нужно назвать на R. Раиса. Хорошее имя сейчас. Ребека, Регина. Ребека, Регина. Рима. Рима подходит. Рита очень подходит. Роза подходит. И Рената тоже подходит. Розина, Рокси, Розалинда. Ну, подходит Регина, Рита, Рима, Роза, Раиса. Вот на букву «Р». Будет тогда счастливой, везучей и очень богатой. Подскажите, встречу я свою любовь в этом году? В этом нет, а на следующий, и на следующий нет, а через год. А через год да. Андрей, мне 68. Предстоит операция по удалению злокачественной опухоли на правом легком. Как пройдет? Жить будете. Все будет хорошо для вас. Скажите, внучка заканчивает 11 класс, а не знает, чем заниматься. Все, что связано с дизайном, будет ей подходить. Регина, дайте имя. О. Мне снится постоянно сон, что мне требуется сакральное имя. О чем это? Как его подобрать? Сейчас я Ольга Эдуардовна, и мне нравится, как это звучит. Сакральное имя – это духовное имя, которое дается после прохождения первой ступени. Оно фактически является защитным компонентом человека. Так на вас, Ольга Соколова, легко повлиять любому человеку. В случае, если у вас есть сакральное, оно же духовное имя, то повлиять на вас невозможно. Поэтому, как его подобрать, здесь я вам не расскажу. Хотите, переходите, покупайте ступень, смотрите, там я объясняю, что такое духовное имя, как, зачем его использовать и так далее. Также, в общем, одним словом, пожалуйста, все можно изменить. Скажите, пожалуйста, если на мне венец безбрачия, если есть, то могу ли избавиться? Венца безбрачия нет. Лишний вес есть. Скажите, пожалуйста, и гастрит есть еще. Да, и нехорошо пахнет изо рта. Поэтому, может, это и мешает вам. Скажите, пожалуйста, переедем ли мы в новую квартиру в течение года или не стоило продавать сейчас нашу квартиру? Это уже не важно, стоило или нет, но, скорее всего, в следующем году, в этом году нет, а вот в следующем году, аж в конце года, вы правильно делаете, что не торопитесь покупать, у вас будет хорошая квартира. Сколько детей будет у меня? Слушайте, ну это вообще нехорошо. У меня дочка 12 лет, постоянно ноет, ничего не хочет. Если ребенок постоянно плачет, это первые признаки судорожного компонента. Это говорит о том, что у ребенка развивается либо дистоническое состояние, либо невротическое состояние, либо даже какие-то судороги. Легче всего это проверить, сдав энцефалограмму, как бы исключив заболевание эписиндром. Но второй вариант – это попробовать давать магний, потому что плаксивость – это может быть качеством недостаточного магния. Давайте магний, и тогда плакать не будет. Плаксивость – это может быть отсутствие магния. Как эзотерически помимо зеленой нитки вылечить сколиоз и сердце? Я готов вам дать ответ, но вам для этого необходимо пройти мой семинар, который называется «Эзотерическое целительство», где я 12 часов рассказываю о том, как человек может себе помогать. А вот так, чик-пук, не получится, к сожалению, даже если захочу. Тем более сердце. Мой младший сын хочет идти в медицину. Его ли это направление? Есть два направления, которые Бог благословляет. Это учитель и медицинский работник. Это Богом угодные специальности. Поэтому и то, и другое, если у вашего сына есть такое желание, максимально это поддерживайте. И это как, знаете, быть врачом, это то же самое, как быть, наверное, пастором. Это как быть духовным, это как быть, наверное, духовным человеком. Это как быть монахом. Действительно, быть врачом – это очень гуманитарно, человеколюбимо, человеколюбиво, милосердно. И стремление быть врачом – это
аналогично, человеколюбиво, милосердно. Я знаю многих врачей, мой и бизнес, и моя жизнь, она связана с огромным количеством врачей. Те люди, с которыми я учился, и с теми, с которыми я дружу, среди них есть министры здравоохранения в разных странах, бывших министров, знаменитые там травматологи, хирурги и эндокринологи, директора институтов трех в Украине. Это мои близкие друзья, с которыми я общаюсь постоянно. И я могу вот на 100% сказать, что это люди с огромным, преогромным, широким и большим человеческим сердцем. Знаете, как бы человек ни отбивался, но медицина оставляет свой отпечаток на сердце, и человек, хочет или не хочет, все равно становится добрым, душевным, теплым, ничего с этим сделать нельзя. Как бы ни тяжелая была такая работа или такая профессия, все равно человека, любя в этом всем занимает огромную такую роль. Не могу, Андрей Андреевич, застряла на третьей ступени, не могу взяться за четвертую. Благословите, благословляю, проходи, хорошая моя Марина Минибаева. Все будет у тебя хорошо. Обещаю, что после четвертой ступени тотально жизнь изменится в лучшую сторону. В каком направлении мне развиваться, заниматься, запуталась. Все, что связано с эстетикой, ногтевая, глазки, волосы, эпиляции, там будет очень хорошо получаться. Андрей Андреевич, вы мой психолог. Как стать ближе к сыну? Чувствую, отдалился. Ну вот то, что вы сказали, вы мой психолог, из-за этого я не отвечу. Я не ваш психолог. Зачем вы так? Это я должен был, это вы меня поощрили. То есть я должен был порадоваться, что я ваш психолог. Как бы, знаете, не очень правильно. Для того существует ряд эзотерических практик. Первое. Нужно взять сына и себя и представить, будто как вентилятор горячего, теплого воздуха, как фен. И прямо вам и ему становится жарко. После чего обведите себя и его и произнесите омахум хахохри. Делайте так 3 раза в день на протяжении 7-10 дней. Итак, первое, представили, будто обнимаете. Второе, представили, будто вам жарко с ним. И третье, обвели. И после этого очень изменятся отношения. Он станет к вам ближе, начнет вас обожать, тепло и хорошо к вам относиться. Сын Влад будет ли работать в энергетике? Защитит ли кандидатскую? Защитит, и работать в энергетике будет. Если гастрит и панкреатит, пить ли лимонный сок для улучшения зрения не навредит? Нет, не навредит. Если нет язвы двенадцатиперстной кишки, пить лимонный сок можно. Не бойтесь лимонного сока. Лимонный сок не повышает кислотность желудочно-кишечного тракта. Алкоголь повышает, любой причем. Если эзотерика на котов ушел из дома уже третий кот, положите тарелочку с едой для кота и скажите: мы тебя ждем. И каждый день меняйте еду и говорите: мы тебя ждем, Мурзик, мы тебя ждем, котик, и вернется. Я желаю вам успеха, пусть у этого мира будут изменения в лучшую сторону, пусть мир в Украине начнет появляться без российских войск, пусть российские войска навсегда покинут территорию Украины и не трогают больше Украину никогда и вспоминают это как страшный сон. Пусть тот дурачок, который называет себя президентом Российской Федерации, покинет навсегда уже и не будет издеваться над людьми. Но вы представляете, они выпустили миллионы ракет на территорию Украины. Если почитать, это триллионы долларов. Лучше бы эти деньги на эти деньги сделали дороги, сделали больницы, дали бы инвалидам и так далее. Сделали бы прекрасный мир, в котором бы люди жили и хотели бы жить. Нет, нужно все, как он сказал, в резиновую жопу запхнуть. И при этом еще и умничать. Была Украина, не была. Да тебе какая разница? Построй свое государство, чтобы оно было как Америка. Самые лучшие, самые китайцы смогли. Европейцы смогли, американцы смогли. У этих куча денег, куча всего, куча народа, куча умных людей. Послушать, самые лучшие, самые умные, самые... А что ж тогда такая жопа, ну? То возьми эти деньги вместо ракет и дай людям возможности. Дай детям по 50 тысяч долларов, и пусть эти дети
обучатся в Англии, приедут и работают. Нет, надо построить дворцы своих детей, отправить за границу, всех посадить на наркотики, разрушить все и завести войну. Да ешкин кот. Пусть уже это все закончится. Донбасс, если вам это интересно, смотрите, как это все было. Сначала Грузия напала сама на себя, потом отдала Карабах. Потом второй раз напала сама на себя, отдала еще часть территории. Потом Молдавия напала сама на себя, отдала часть территории. Потом Украина напала сама на себя, отдала часть территории. Потом Крым напал сам на себя, отдала часть территории. Ну вот. Потом Чечня напала сама на себя. Потом второй раз Чечня напала сама на себя, знаете. Потом в Чечне убили 400 тысяч человек. А потом была у нас в Донецке огромная баталия в Донецкой области, где находилось более 1000 танков и 1000 русских военных, которые просто приехали зачем-то. И после этого зачем бомбили Донбасс? Что с вами? Что с вами? Ну что с вами? Ну что с вами? Чеченцы попросили, украинцы попросили. Нет, это все войны, которые ведутся таким образом. Сейчас нет таких войн. Это ступили, что сказали, мы пойдем освобождать. Сначала была денацификация, денационализация. Сейчас дошло до того, что уже начали кричать, давайте будем украинских детей топить и их в домах сжигать. Все, фашизм. Бомбы взрывать. Сейчас все наоборот. Что говорит президент? Нужно все наоборот. Вот у них взрыва, вот они там голубей пускают, все, это русские решили голубей пускать. А они решили там бомбу взорвать, все, русские решили бомбу. Знаете, смешно. Они хотят взорвать там что-то. Ну как они хотят взорвать, если вы там находитесь? То есть все на это смотришь, такой бред. Надо сделать так, чтобы этот человек больше никогда во власти не находился. Сейчас находится у власти человек, болеющий психическими заболеваниями. И он там не должен быть. Но это не мое мнение. На самом деле, вот я просто за то, чтобы мне, как обычному человеку, который себя создал сам, который не лезет в политику и которому это не интересно, просто мешает и неприятно, что каждый день из-за того, что бомбили Донбасс, как вы считаете, и там было убито 100 человек, уже на сегодняшний день убили более 500 тысяч человек. Скажите, это разве стоит того, что наказание, что вот бомбили, а теперь мы убили за это 500 тысяч? Скажите, это хорошо? Ну хорошо. То есть за то, что их бомбили, мы убили 500 тысяч. Супер, я поздравляю. Вы фашисты. Когда я встречу любимого человека и будем счастливы? О, вы уже придумали, как вы будете счастливы. А сколько детей родите? Тоже вы придумали. Получится внучке Валерии выехать в новую квартиру. Да. Сына не видела 20 лет, устала. Да, да, моя хорошая. Людмила Нагорная, вы не лезете в политику, вы сейчас что пропагандируете? А я бы хотел, чтобы те, кто смотрит меня, знали о том, что происходит. То есть сначала военных там обстреливали, а сейчас обстреливают просто электростанции украинские. То есть это война против обычных людей. Вам просто залепили глаза, и вы этого не видите. Вам просто залепили глаза. А если вы считаете, что я не прав, смотрите, внизу есть кнопочка, называется «Удалиться с канала». От того, что вас не будет, мне будет все равно. Даже если все абсолютно уйдут с моего канала и не будут заниматься, и не будут там думать или покупать, знайте, от того, что вас не будет у меня, я даже не замечу. А от того, что меня не будет у вас, вы заметите. Почему? Потому что никто с вами не будет нянькаться. Потому что никто вот так вам судьбу не предскажет. Потому что никто совета не даст. Поэтому а ваши там, что вы там и так далее. Да мне все равно вообще. Я делаю, что я хочу. Я делаю, потому что я человек честный.
никого никогда не обманул и никому ничего плохого не сказал. И я делаю то, что видят мои глаза. Здравствуйте, женится ли мой сын? Да. Как вылечить простату без операции? Без операции можно моими препаратами. Светлана, 39. Почему мне не везет с работой? Встречу ли я своего мужчину? Муж потерял зрение, занимался перевозками, получится, а видно, это все справа. Да, будет ездить, вообще не переживайте, он такой ужас. Он может одноногий, однорукий, одноглазый и там все остальное, но за рулем, наверное, умрет. То есть он будет этим всем заниматься, не переживайте, у него все 100% получится. Поехать в Америку на могилу деда не нужно. Ну ладно. Смогу я открыть ясновидение? Стоит пытаться, да. Стоит пытаться, можете открыть. Ольга Рощина, сыну Вадиму 39, информация закрыта. Почему информация закрыта? Какая информация закрыта? Что нужно сделать? Я вижу, что с вашим сыном. Со вспышками гнева ранее ответил, уважаемый Лев. Ответьте, пожалуйста, на мой вопрос. На какой? Акша. Продам ли я им дом? Да, продадите. Мои внуки попали под влияние психически больного отца и отвергли мать и нас. Этот ужас длится 3 года. Вернутся они к матери. Вернутся, но это произойдет и пройдет еще года 4. Поэтому терпите. Я понимаю, что там все очень неважно. Что ждет Запорожье? Запорожье, наступления на Запорожье не будет. Затоплять Запорожье не будут. Ядерная бомба в Запорожье не взорвется. Можете ничего этого не бояться. Как я и говорил, помните, у меня спрашивали, будет ли в Чернобыле взрыв? Я говорил, не будет. Потом, взорвут ли ядерную бомбу? Я говорил, не взорвут. Потом, будет ли в Запорожье? Говорю вам, не будет. Дальше, взорвется ли там что-то? Ничего. Затопит? Не затопит. Поэтому ничего не бойтесь. Все нормально. Встречу еще любовь. А любовь, конечно. Вот правильный вопрос. Любовь встретите. Смогу найти себя в Польше или возвращаться в Украину? В Украину возвращаться придется. Ваша философия, уважаемый Андрей Андреевич, открывает дороги. Спасибо. А мой сын женится, если да, и можно удачно ли будут дети жениться, и будет удачно. Женится в 42 или в 43, будет очень богатым, дом себе купит. Все нормально, еще в жизни состоится. И еще первое, вот сейчас будет женщина с девушкой встречаться, мозги ему там съест, а потом вторая после нее будет хорошая, из хорошей семьи, замуж выйдет, женится вернее, и будет прям очень хорошо. Видите, без плохого хорошего не получается. Ага, я понял. Что с душой после смерти? После того, когда душа умирает, мы это видим как сон. То есть засыпаем, и нам снится сон. То есть это выглядит так, ой, как больно, больно, и потом как потеряли сознание. И снится сон такой. Значит, в этом сне снится, будто вы видите людей каких-то, а рядом с этими людьми видите кого-то. Вроде этих людей можете вспомнить и нет. И начинает двигаться жизнь как в обратную сторону. То есть снится вам сон, в котором ваша мама, там ваша школа, там еще что-то. И после чего все вам снится, а кажется, что это снится долго и медленно. На самом деле время проходит. И потом сон закончился, а вас как разбудили. И в момент того, когда разбудили вас, вы ничего не помните. Почему? Потому что вы смотрите на какое-то существо, которое тыкает вам в лицо свою грудь, а вы тужитесь, вас тошнит, голова кружится. Поздравляю, вы родились. Этот цикл называется циклом самадхи или циклом перерождения, дхарма.
О чем я сказал? Смотрите, самадхи это рождение, а перерождение дхарма. Потому что самадхи это когда вы родились, зафиксировались на своей жизни. А самадхи это фиксация, а дхарма это перерождение. Женится ли мой сын 28, девушки нет? Женится, маленькая такая будет, хорошенькая. Я могу вам посоветовать пройти мой вебинар. Он называется «Быстрое замужество. Часть вторая». Он хороший. Вот если вы его пройдете, там буквально 50 пунктов. Если все 50 пунктов использовать, как мой сын старший говорит, по приколу, просто вот так, просто верите, не верите, просто поделать, то даже если вам 99,99 лет, но у вас есть желание начать жить с мужчиной, вы однозначно начнете жить. Главное делать то, что я там говорю. Там магии немного, а вот идей очень хороших много. То есть там видоизменения своего и чуть-чуть поведения, и чуть-чуть мировоззрения, и чуть-чуть отношения. И это все складывается в правильный такой кубик Рубик, где сторона замужества будет ваша. Там же я еще и обряд провожу. Поэтому, пожалуйста, переходите на мой сайт duiko.guru. Как найти мой сайт? Смотрите, сейчас под этим видео, сейчас я посмотрю, сейчас под этим видео, ага, возле моего самоварчика, вот здесь, видите, я вам сейчас покажу, вот здесь, ага, возле моего самоварчика, вот здесь, сейчас, вот, о, ага, вот, сейчас, назад, возле моего самоварчика, вы поняли, да, вот здесь. Возле моего самоварчика находится штрих-код. Вот этот штрих-код, который здесь находится, вам необходимо на этот штрих-код навести свой телефон, нажать камеру, после этого туда навести и перейдете на мой сайт. Это сайт Дуйко Гуру. И когда вы перейдете на этот сайт Дуйко Гуру, там вы сможете найти мой семинар «Быстрое замужество». И там семинар не тяжелый, он 2 часа, медленно его просмотрите, запишите для себя подробно всю информацию, которая необходима, и с завтрашнего дня можете начать применять. Там и как выглядеть, и как дышать, и там как относиться, там очень все несложно, так примитивно. Вы знаете, оно все до кучки. Там, для того, чтобы женщина вышла замуж, необходимо, чтобы все струны правильно были настроены, чтобы музыка это прозвучала. Вот почему-то одна струна расстраивается и музыка не создается. Так вот, я там рассказываю, как каждую струну настроить, чтобы она идеально звучала. Вот так. Поэтому мои золотые, дорогие и хорошие, до свидания, до новых встреч. Будьте здоровы.